З нами на зв'язку зараз Марк Фейгін, адвокат Надії Савченко, якому нібито запропонували очолити захист і Олексія Гончаренка. Марк, здравствуйте. Да, здравствуйте. Правда ли что ви отримали, скажем так предположение о том, щоб все-таки захищати Олексія Гончаренка? І, собственно, є чего його защищать? А ви знаєте, я появила двінський. Мой коллега-адвокат, депутат Рады, говорит, вот такая история. Он мог бы, значит, вот проехать. Он сейчас действительно находится в ОВД Китай-город. Это самое тяжелое ОВД. Оно действительно находится в непосредственном близости с Кремлем. И оно такое КСОшное, вот, называют заслуженно, да. И э, к нему выехал Брискаренко, с которым я связался. Но его, насколько я знаю, еще не пустили к нему туда непосредственно в ОВД, чтобы с ним встретиться. Что ему предъявляют? Одни, вроде как говорят, 19.3, неповиновение, это административное правонарушение, но это странно звучит, потому что нашествие и правонарушение странно. А другие, вот мне вот тут журналисты сказали, что я кому на него написал заявление какой-то долгов из Новороссии по поводу событий в Одессе. Я ничего не знаю, и мне надо добраться в Зетёрбер и ехать в ОВД, и тогда я смогу, собственно, сказать, более определенное. Надо помощь, не нужна, и вообще, что там происходит. Марк, сейчас, наверное, главный вопрос, который интересует всех, это, ну, во-первых, как скоро удастся освободить Алексея Гончаренко. И, собственно, не напоминает ли вам эта ситуация, схожесть с задержанием Надежды Савченко. Я сейчас говорю конкретно о том, что, возможно, российская власть предчувствует окончание эпопеи. С Надеждой Савченко сегодня, напоминаю, по всему миру, люди выходят на акцию поддержки нашей летчицы. Вы знаете, я таких допущений не могу строить. Что думает российская власть, я просто не представляю. Потому что, ну, само по себе дело Савченко абсурдное. Если они хотят следующего абсурда, вот уже со следующим делом, но дело в том, что. Гончаренко, если я все правильно понимаю, делегат ПАСЭ. У него-то изначально иммунитет, его вообще нельзя задерживать. Вы понимаете, у него расстояние генеральное соглашение об иммунитетах привели Совета Европы. То есть вообще никак его нельзя задерживать. И если, так сказать, МИД не вмешается в этом смысле, то ситуация будет еще более абсурдной. Поэтому, э, не знаю, не хочу строить допущение, здесь все возможно. У нас тут мордер, так что здесь все возможно. На самом деле украинцев также интересует, как российская правовая система собирается все-таки откликнуться на защиту Алексея Гончаренко. Возможно ли какие-то отзывы, поддержка российской оппозиции в этом случае? Я не могу ответить, я даже не знаю. Мне надо доехать, давайте мы оставим это на потом. Сейчас комментировать ничего просто что там происходит, и какой-то такой устраивает тактику сейчас преждевременно.